И всем привет, с вами Мистер Рой. Сегодня мы будем строить механический камин в Майнкрафте. Погнали. Что же нам понадобится? Нам понадобится 7 блоков, 3 redstone, 1 рычаг, 2 адских камня, 1 красный факел, 2 липких поршня, 2 раздатчика, 2 зажигалки, ну и чем копать, и 4 решетки ради декорации. Погнали. Так, я вырублю креатив, чтобы все было там четко, потому что я все четко сделал. Ну, вроде где. Ну что ж, погнали. Так, сначала мы строим вот так. То есть вот такую арку. И вот сзади этой арки справа ставим блок. Копаем. Раз, два, три. Раз, два, три. 3 на 2 туда. В ту сторону. Теперь, что мы делаем? 2 легких поршня в конец, в самый конец. Блин. Так. Вот, поставили. Теперь 2 адских камня тоже в конец, только там уже поршни. Они стоят первыми, а камни уже вторыми. Теперь мы ставим раздатчики на адские камни. Да. Зажимаем Shift, берем красный факел и ставим вот на этот раздатчик, то есть слева от нас. Проводим 3 редстоуна с помощью шифта тоже по раздатчику и вот на этот блок, который мы ставили за аркой справа. Из-за этого красного факела работают 2 поршня сразу и 2 камня выдвигаются. Теперь раздатчики могут его зажечь, эти камни, и, как вы поняли, все пойдет ходом. Так, ну и все практически сделано. Нам осталось заполнить раздатчики зажигалками или шарами умными, поставить рычаг, поставить решетки, и просто нажать на рычаг. Теперь у нас все работает. Он включается и выключается. Всем спасибо за просмотр. С вами был Мистер Ровер. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. До скорых встреч. Райзер Ворс.